Так, ну пришел мой заказ. Что я заказывал для ремонта 180-го штилька, я уже посмотрел, все распаковал. Сейчас покажу вам. Начну с коленвала. Такой вот коленвал винзоровский. На коробке написано Винзор Cherry Pro. Пришло мне в бумажной коробке. Но вот просмотрел, игольчатый подшипник не запрессован, а шел в комплекте. Вот поддончик. Так, далее два подшипника. Ну, тоже, скорее всего, конечно, китайцы, потому что недорогие. Но, думаю, должны ходить. Так, что насчет поршневой? Поршневая пришла мне вот такой вот металлической коробочке. Что сюда входило? Так, ну начну вот со свечи. Тоже винзоровская. Так, цилиндр с такой вот выбитой надписью винзоровской. Но тоже литье качество неплохое, все ровненько. Нигде нету никаких ни царапин, ничего. Так, здесь внутри было два кольца поршневых компрессионных. Потом поршень с графитовым покрытием. Также с надписью Винзор. Пальчик. Два штопорка. Так, ну и 4. Герметик тоже шел в комплекте в этой коробочке. Термостойкий. И 4 таких вот болтика. Ну, болтики, правда, не под звездочку, а под шестигранник. И без, с этой стороны, без таких насечек. Значит, придется мне их ставить на резьбовой герметик, чтобы не откручивались. Так, отдельно тоже заказывал вот такую вот прокладочку под модуль зажигания. Тормозную ручку. Тормозной механизм полностью. Потому что на той пиле, кроме тормозной ленты, все отсутствовало. Также мне пришлось заказать стартерную крышку. На родной был обломан или обломана, как его правильно назвать, вот эта вот пимпочка, на которую ставится, одевается тормозная ручка. Пришлось заказать. Даже два флажка установлено вместо одного. Так, также два сальника, переходник с карбюратора на цилиндр. Также не было такой тяги на воздушную заслонку на карбюратор. Но вроде вот все, что необходимо для ремонта, вроде бы все у меня сейчас есть. И можно потихонечку собирать бензопилу. Запрессовал подшипники. Установил колечки. Сейчас буду одевать поршень на коленвал. Здесь на поршне указана стрелочка. Стрелочкой поршень устанавливается к выхлопной трубе, к выпуску. Чтобы не перепутать, вот этот вот одна часть коленвала длинная, одна короткая. Сюда одевается маховик. Значит, стартерная ручка будет с этой стороны. Сцепление с этой стороны. Значит, коленвал в пиле будет стоять вот так. И поршень надо устанавливать вот таким вот образом. Поршень на месте. Пришлось немного повозиться. Оказывается, не такое уж и качественное литье у поршня. Не заходил шатун туда глубоко в поршень, и невозможно было ставить пальчик. Пришлось саму эту шейку немножко с краев сточить, чтобы зашла шейка в поршень, чтобы можно было поставить пальчик. Такие-то дела. Китайцы есть китайцы. Так, ну будем сейчас пробовать
устанавливать поршень, цилиндр. Посмотрим, как оно будет. Установил коленвал с поршнем в цилиндр. Но хорошо не стал полностью ставить на герметик, сальники ставить, а решил сначала поставить поддончик и проверить, прокрутить немного поршень, как он будет ходить, не будет ли бить сам поршень вверх цилиндра, ну или, короче, посмотреть, чтобы ничего нигде не мешало. Ну и оказалось, что сам коленвал, противовесы во что-то упираются при прокручивании. Оказывается, снял поддончик, а вот здесь, вот если видно, такой вот бортик. Надо его сейчас загонять. Так что обязательно надо, прежде чем собирать, все ставить, наживлять сначала, прокручивать, смотреть. Все-таки, как бы на первый взгляд, качество не казалось, что хорошее. Где-то вон есть изъяны. Поддончик немножко отшлифовал, вновь поставил его на место, наживил болтами. Сейчас ничего не мешает. На поддончике есть вот такая вот штучка. Выступ. Это подмасляный насос. Когда устанавливаете поддончик, не перепутать, не развернуть его обратной стороной. Поддончик надо ставить вот этим выступом к длинной стороне коленвала, куда устанавливается сцепление. Ну, собираем дальше. Так, я все это обезжирил, положу герметик с одной, со второй стороны. И посадочные подсальники тоже немножко промажу герметиком с двух сторон. Так, ну и потом не забыть поставить штопорное колечко вот это. Поддон закручивать буду болтами, которые шли в комплекте. Они под 6-гранник. Предварительно обезжирю и посажу их на вот такой вот герметик анаэробный для фиксации резьбы. Так, насобрал все до кучи. Герметика положил немножко больше, потому как не доверяю я все-таки китайским запчастям и, возможно, зазоры. Лишнего немного выдавил, но это ничего страшного. Сейчас одену вот этот патрубок и будем собирать дальше. Ну все, пила собрана. Не стал я полностью снимать всю сборку. Много есть роликов в интернете по сборке 180-го штиля. Не знаю, насколько этих запчастей хватит. Все, осталось подождать, пока герметик хорошо схватится, и будем пробовать заводить. Не знаю, что получится. Возможно, еще карбюратор придется подрегулировать. Но это при запуске. Но прошло почти сутки. Герметик уже должен хорошо закрепиться. Сейчас буду заливать бензин с маслом и пробовать заводить. Так, ну бензин с маслом залит. Буду пробовать. Ну вот, немножко подрегулировали карбюратор, и пила работает нормально и устойчиво. Ну, на этом все.